Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре пак для воды к паровому пылесосу Tefal и Raventa. Подходит для серии Client Steam. Полный перечень моделей приведен в таблице по ссылке в описании. Сколы и трещины на корпусе – одна из основных причин для замены контейнера, которые могут случайно образовываться во время эксплуатации. Производитель категорически не рекомендует добавлять моющие средства, чтобы исключить лишнее пенообразование. Для лучшего результата уборки рекомендуем проводить регулярную замену тряпочек. Приобрести бак, фильтр и специальный комплект для влажной уборки можно по ссылке в описании. Спасибо за просмотр. Всем пока.